Девочка родилась раньше положенного срока, на 34-й неделе. Ни рост, ни вес малышки не были критичными, 45 сантиметров, 2200 год, но с рождения кожа ее была желтенькой. Первые 3 суток жизни Алена провела в барокамере и под тщательным надзором врачей родного Киселевска. Местный педиатр поставил диагноз затяжная желтуха, но уже через 2 месяца стало понятно, что все намного сложнее и опаснее. На очередном обследовании анализы показали высокий билирубин, а УЗИ увеличенную печень. Врачи назначили лекарства, витамины и спецпитание, но ничто не помогало, желтизна не проходила, а анализы становились все хуже. Мама Наташи сильно переживала. Больше всего от неизвестности и непонимания, что не так с дочкой и как ей помочь, они дважды лежали в больнице, но местные врачи так и не могли поставить диагноз. В поисках ответов поехали в Новокузнецк к профессору, который специализируется на заболеваниях печени. Но и он не смог помочь, ребенку было все хуже, билирубин рос, животик тоже, а кожа стала желтее. Мама рассказывает, было очень больно смотреть на свое дитя, сердце разрывалось, но делала все возможное, чтобы облегчить страдания Алены. Вместе они обошли всех врачей, ездили в разные больницы, пробовали многие лекарства, ставили капельницы, но результата не было. Врачи предложили ехать в Москву. Так Ионичевы попали в центр Шумакова, где после обследования и анализов врачи поставили Алене диагноз цирроз печени. Эти слова очень напугали родных, но хотя бы стало ясно, что делать нужна пересадка печени и подходящий родственный донор. Бабушка Алена хотела пожертвовать орган, группа крови у них совпадала, но врачи запретили все-таки возраст, опасно. Мама тоже прошла обследование, группы крови разные, но операцию проводить можно, только перед этим нужно сбросить вес. Лучшим донором для Алены была бы племянница мужа, подходила она идеально, но в последний момент испугалась и отказалась от операции. Зла на родственницу не держу, это ее выбор. Конечно, тогда это был ужасный удар, мне просто не хотелось жить. Невыносимо видеть, как твой ребенок угасает на глазах, чувствовать эту боль. Но надо было держаться. Рада, что в итоге все получилось. Я спасла дочь, вспоминает то непростое время Наташа. Состояние маленькой Алены тогда было критическим. Девочка не ела и не пила, у нее не было сил, чтобы просто открыть глаза. Билирубин был пугающе высоким, а цвет кожи оранжевым. Только крохотное сердечко билось, не давая угаснуть маленькой жизни. Мама признается лежа на операционном столе, я не думала о себе, своем здоровье. Просила и молилась только об одном, чтобы моя девочка выжила. 15 января 2013 года, эту дату Ионичевы запомнили навсегда, тот самый день операции. Пересадка органа прошла успешно. Алена чувствовала себя хорошо, анализы пришли в норму. Мама строго соблюдала все рекомендации врачей, ухаживать за Наташей и внучкой после операции прилетела бабушка. Меня не пугает, что у ребенка инвалидность, всю жизнь нужно принимать лекарства, соблюдать диету и беречься. Я приложу все силы, чтобы вырастить и воспитать мою Аленушку, откровенно говорит мама. Теперь это придется делать самой, папа малышки пропал, пока они были в больнице. Не звонил, не писал и не интересовался состоянием дочери. Скорее всего, испугался трудностей и ответственности. Очень больно осознавать, что близкий и родной человек так нас предал. Но несмотря на это, я очень счастлива, ведь обе дочки со мной. Я люблю их и не представляю без них жизни. Верю, что у нас будет все хорошо. Делится Наташа. У семьи Ионичевых, правда, все хорошо. Сейчас Алена готовится пойти в школу, принимает лекарства и раз в полгода ездит на обследование в Москву. Дорогие друзья, если вам понравилось видео, поставьте лайк, а также подписывайтесь на канал, где найдете еще много интересного.